Вот как я... Он нас по жести прокатил. Я за то, чтобы не рисковать жизнью, а устраивать шоу. Прямо сейчас сюда едет фейерверков на 500 тысяч рублей. Мы взорвем здесь все к чертовой матери. Брат, я сегодня купил Лисян. Ну дай мне еще насладиться, хоть еще раз поездить на нем. Давай тестово проверим. Что делает орангутан? Дрифт, но слишком мягкий дрифт. Он аккуратно сделал.